Вы так легко даете советы, как будто жизнь — это просто рассказ. Но за плечами чужие рассветы, а вы не видели боли в глазах. Где вы, когда опускаются руки, когда не с кем ни слова сказать, когда не советы нужны, просто люди, которые могут понять и обнять. Вы говорите: держись, все проходит, да только не знаете, как оно жжет, когда внутри все медленно гаснет, а снаружи никто не поймет. Не учите меня жить, я сам разберусь. Я не раз падал вниз и снова поднимусь. Ваши истины — пыль на дороге моей. Я иду до конца, не слушая людей.